Good evening, everybody. We have an amazing guest with us actually here today. Some of you may have known we had a very big thing planned for Sunday, meeting a lot of officers and things like this. For some official reasons, it's not going to happen. It's going to happen a few days later. But we have a few people here that came from the front line, and one of us is our friend Pedagog. Pleased to meet you again, Pedagog. It's always such a pleasure. Good evening, ladies and gentlemen. Добрый вечер. Pedagog is such a light. I see him and I understand why I'm here, because he really believes in everything that is good about humanity and things like this. Now, Pedagog, since last time that we talked, which I think was about 6 weeks ago, that time you haven't been home for a long time. Did you visit your home since then? С прошлого раза, когда мы встречались, удалось ли вам дома побывать? Да, так точно. Удалось побывать дома, провести время с детьми, увидеть свою супругу. So yeah, he had a chance. He spent time with his wife and children. Now, please explain to the audience how far your home is from where we are here. Пожалуйста, объясните, как далеко ваш дом от того, где мы сейчас находимся. Как далеко? Ну, примерно 13 тысяч километров, даже побольше даже. Around 13,000 kilometers. Yeah, I mean, you understand, guys. When the sun rises there, it sets here. This is how far it is. And how long have you been in this war? Второй год. Получается, на батальоне у нас год и 6 месяцев, ну где-то вот, да. Around one year. One year. And you are a volunteer? Так точно. How is your morale after one year? Мораль как ваше моральное? Состояние? Мое состояние моральное на все 200. 200%. Плюс еще 300%. And I would want to explain to you, not everybody wants to go on camera today. We also have with us an MP here that was an MP, and he's not going to be on camera today. He was an MP and he also volunteered. Now show me in the Western countries an MP that decides to quit parliament, to quit everything, and to go and volunteer for his country. And we also have here a mother who is also a volunteer in the Pedagog's unit. You can see the spirit of defending the country from fascism is very strong here. What can you say about the spirit of the troops in your, and you see, like I said, we have here MP, we have women and things like this. They are from all walks of society. Что вы можете сказать о моральном состоянии вашего подразделения? Да, все ребята заряжены на 100%. Мы знаем, что мы здесь делаем. Мы видим все вокруг происходящее, поэтому ни шагу назад, только вперед. И советуем быстрее украинцам очухаться, развернуться, пожать друг друга руки и навести порядок в этом мире. How can you explain the driving force of the volunteers? Like, what is really driving them? Because they're leaving their homes, they're leaving their families. What is behind it? This I really want to understand. Очень хочет понять, что люди уезжают из дома, рискуют своей жизнью. Ради чего? Что людей подталкивает на это? Что основной причиной является? What is the core belief that makes them do it? Ну, давайте начну с себя. Я верю в Богу. Я православный христианин. Я вижу, что происходит в мире. Я вижу, что происходит 9 лет на Украине. Я не буду разделять, я скажу Украина. Не буду разделять Донбасс, Луганск, скажу, что происходит на Украине. А это все происходит уже больше 30 лет, как разделились мы, да? Как разделились в 91 году. Но это началось еще довольно-таки еще дальше. Национализм, фашизм и все этому, ну, тому подобное, грубо говоря, этому подобное, да? Что нами двигает? Двигают наши дети, наши жены, наша страна, двигает то, что мы видим своими глазами, убийство мирного населения, людей, которые выбрали свободу. Поэтому мы пришли за помощью, на помощь этим людям.
За помощью вам, украинцы, за помощью вам, чтобы ваше государство осталось целым. У вас еще есть один маленький шанс. Разворачивайтесь. Я вам серьезно говорю, разворачивайтесь. Now, excuse me if it's a little bit of a challenging question, but many people in my country who support Russia, they wonder how come the mighty Russian army is taking so long to finish this battle. Много людей в его стране поддерживают Россию и задаются вопросом, почему так много времени занимает довести до конца эти бои. Ну, почему столько времени? Ну, можно было закончить это все в те 3-4, 5 дней, вы вспомните, когда это началось, 22-го. Можно было закончить это быстрее, просто погибли мирные бы люди. Много было бы жертв. Вы же смотрите на Израиль, что сейчас происходит в Израиле с сектором Газа. Вы же видите, что происходит. За буквально 2 недели 5000 мирных жителей, детей. Ну, это неверный путь. Во-первых, мы здесь на спецоперации находимся. В Украине были много сделано предложений. Разоружайтесь, оставьте убивать свое население. Оставьте уничтожать Луганск и Донецк. И Донецкую республику, и Луганскую республику. Живите мирно. Были подписаны мирные соглашения, были. Был подписан, Саш, напомни мне. Минск-1, Минск-2 был. У вас было все в ваших руках. Мы вам говорили еще давно, забудьте про НАТО. Я вот смотрю, у вас в каждой деревне, в каждом городе есть газ. Куча труб. Свет, шикарные поля, красивые цветы, замечательные люди, красивые города. И все вы это превращаете просто в камень, в камень, в камень. Вы уничтожаете свой народ. Народ, который в 2014 году не поддержал переворот на Украине. Вот и все. Я дополню. Почему так долго? Вы знаете, почему так долго? Сам процесс демилитаризации. Я правильно же говорю, да? Да. Вот и все. Фашизму не быть на этой земле. Исконно русской земле. Фашизму здесь. Все скажут нет. Можно дополнить? Да. И дополню. Я же еще раз скажу. Можно закончить все в 3 дня. Можно в 2 минуты. Но это не то, что мы хотим. Ребята, давайте жить мирно, дружно. Гоните фашистов. Гоните. И все будет хорошо, поверьте мне. Все восстановится, будет мир везде. Будут радоваться люди. Вы рано или поздно все помиритесь. Все помиритесь. И мы с вами. Ну, все, что я хотел дополнить. Please, your last message for today, we make it short. Give some message to the sleeping people in the West. Просыпайтесь. Вспомните русскую классику, если вы читали Достоевского, Лермонтова, Пушкина, Толстого. Возьмите эти книги в библиотеке и прочитайте. Вы поймете, какие мы русские. Там именно в этих книгах, прочитайте Толстого, «Войну и мир». Там именно русская душа. И вы поймете, кто мы. Мы вам не враги. Мы вам не враги. Просыпайтесь, разворачивайтесь, меняйте. Только мирным путем меняйте свое правительство. Идите на выборы, честно. Идите все честным путем, идите на выборы. Не то, что происходит в Америке, по почте голосуют и всякие такие моменты грязные. Честно. Выберите честных правителей, которые сохранят вашу нацию. Сохранять вашу нацию как исконно начально, вот как вы родились, как ваша нация родилась тысячи лет назад. Вспомните Христа, вспомните Бога, откройте свои сердца.
протяните руки друг другу. Войну надо заканчивать во всем мире. Yeah, okay, thank you much, Pentagon. This man represents to me everything that is good about the human race. He's a translator. Вы представляете для него все самое лучшее в человеческой расе. Хорошую работу делает человек. He's also saying that you are doing a good job here. Я рад встрече, я рад знакомству. Happy to meet you. Happy to meet you. В интернете смотрю много хорошей полезной информации. He's watching you in internet, sees that a lot of good and useful information you spread. Правда, правда всегда побеждает. Бог с нами. Правда на нашей стороне. So, the truth is always wins. God with us. Sometimes it takes a long time, but it wins. Да, немножко время, да, надо немножко времени. Тоже много грязи на той стороне. Я думаю, ну, рано или поздно она отмоется. Also, we have a saying in English, God's time is different than man's time. У них говорят, время, божественное время иное, чем от человеческого времени. Согласен. Согласен.